Я уже снимаю. Вот, идешь ты такой по улице, одногруппники твои, подруги там, говорят: Данил, а чем ты вот занимаешься? В лес что-то ходишь, какие-то фотки у тебя, блин. Вот пацанов тоже спрашивают, да, был? Говорят: а чем вы там занимаетесь? А я, ну не знаю, что ответить. Говорю: dude, are you right? I'm going to the fire, eh? Типа, знаешь, ну, чтобы шотландский акцент был, ну, чтобы... Это скрытная вещь. Надо запикать будет. Так вот, специально для тебя. Я тебе сейчас покажу, как проходят тренировки рассвета. Стрейчбол. Опасно для психики. Опасно для психики. Сейчас мы поугараем по физухе. Там по прессу, наверное, пройдем. Ой, блядь. Ой, пацаны, простите. Блядь. Хотели 3 по 10, да? Те! Смотрите на своего мужчину и на меня. На своего мужчину и снова на меня. Да, я на коне. После планирования группы пересекаем эту дорогу, выходит под Березняк, там решаем, пойдет ли группа снизу или не пойдет, и выжигаем. Мне кажется, надо вам пройти по этой стороне. Думаешь, что пройти? Ну да, мы пройти до дороги. Ладно, да, давай, короче, мы сейчас опять перейдем, вы дальше пройдите, вот этот перевичок. Контакт! Принимаю! Возносим план! Бомба, ебать! Нормально! Бомба! Бам! Оп! Огонь! Бам! Слева! Лена! Готов? На исходную. Так вот.